вечер русского джаза и поэзии. Я сразу смазал карту будня, плеснувши краску из стакана. Я показал на блюде студня косые скулы океана. На чешуе жестяной рыбы прочел я зов новую гу. А вы ноктюрн сыграть могли бы на флейте водосточных труб? Thank you.
ребенок. О, рассмейтесь, мехачи! О, засмейтесь, мехачи! Что смеются смехами, что смеянствуют смеяльно. О, засмейтесь, усмеяльно! О, рассмешищ над смеяльных смех усмейных смехачей! О, и смейся рассмеяльно смех над смейных смеячей! Смей его, усмей, осмей, смешики, смешики, смеючики, смеючики! О, рассмейтесь, смехачи! О, засмейтесь, смехачи! Маяковский, ничего не понимаю. Вошел к парикмахеру, сказал спокойно: будьте добры, причешите мне уши. Гладкий парикмахер сразу стал хвойный, лицо вытянулось, как у груши. Сумасшедший, рыжий! Запрыгали слова, ругань металась от писка до писка. И долго хихикала чья-то голова, выдергиваясь из толпы, как старая редиска. Валерий Брюсов, творчество. Тень несозданных созданий колыхается во сне, словно лопасти латани на эмалевой стене. Фиолетовые руки на эмалевой стене полусонно чертят звуки в звонкозвучной тишине. И прозрачные киоски в звонкозвучной тишине вырастают словно блестки при лазоревой луне. Сходит месяц, обнаженный при лазоревой луне. Звуки реют полусонно, звуки ластятся ко мне. Тайны созданных созданий с лаской ластятся ко мне. И трепещет тень латани на эмалевой стене. Мне бесконечно жаль. Удивительно вкусно, искристо и остро. Весь я в чем-то норвежском, весь я в чем-то испанском. Вдохновляюсь порывно и берусь за перо. Стрекот аэропланов, беги автомобилей, ветропросвист экспрессов, крылолет буеров. Кто-то здесь зацелован, там кого-то побили. Ананасы в шампанском. Это пульс вечеров в группе девушек нервных, в остром обществе дамском. Я трагедию жизни притворю в грёза фарс. Ананасы в шампанском, ананасы в шампанском. Из Москвы в Нагасаки, из Нью-Йорка на Марс. Владимир Маяковский, нате. Через час отсюда, в чистый переулок, вытечет по человеку ваш обрюзгший жир. А я вам открыл столько стихов шкатулок.
Я бесценных слов, мод и транжир. Вот вы, мужчина, у вас в усах капуста, где-то недокушенных, недоеденных щей. Вот вы, женщина, на вас белила густо, вы смотрите устрицей из раковин вещей. Все вы на бабочку поэтиного сердца взгромоздитесь грязные в калошах, и без калош толпа озвереет, будет тереться, ощетинит ножки стоглавая вошь. А если сегодня мне, грубому гунну, кривляться перед вами не захочется, и вот я захохочу и радостно плюну, плюну в лицо вам, я бесценных слов, транжир и мод. Даниил Хармс, Пушкин и Гоголь. Гоголь падает из-за кулис на сцену и смирно лежит. Пушкин выходит, спотыкается об Гоголя и падает. Вот черт, не как об Гоголя. Гоголь, поднимаясь, мерзопакость какая, отдохнуть не дадут, идет, спотыкается об Пушкина и падает. Не как об Пушкина споткнулся. Пушкин, поднимаясь, ни минуты покоя, идет, спотыкается об Гоголя и падает. Вот черт, и как опять об Гоголя. Гоголь, поднимаясь, вечно во всем помеха, идет, спотыкается об Пушкина и падает. Вот мерзопакость, опять об Пушкина. Пушкин, поднимаясь, хулиганство, сплошное хулиганство, идет, спотыкается об Гоголя и падает. Вот черт, опять об Гоголя. Гоголь, поднимаясь, это издевательство, как сплошное, идет, спотыкается об Пушкина и падает. Опять об Пушкина. Пушкин, поднимаясь, вот черт, истина это черт, идет, спотыкается об Гоголя и падает. Об Гоголя. Гоголь, поднимаясь, мерзопакость, идет, спотыкается об Пушкина и падает. Об Пушкина. Пушкин, поднимаясь, вот черт, идет, спотыкается об Гоголя и падает за кулисы. Об Гоголя. Гоголь, поднимаясь, мерзопакость, уходит за кулисы. За сценой слышен голос Гоголя. Об Пушкина. Занавес. Неудачное свидание. Тебя просил я быть на свидании. Мечтал о встрече, как всегда. Ты улыбнулась, слегка смутившись, сказала: да, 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 да. С утра побрился и галстук новый, с горошком синим я надел. Купил три астры, в четыре ровно я прилетел. Я ходил, и я ходил, я вас ждал, и я ждал. Я был зол, и я сердил, я ушел, и я ушла. Одни летят как рюмочки, а мы летим как ласточки. Сверкают в небе лампочки, а мы летим как звездочки. Неудачный спектакль. На сцену выходит Петраков-Горбунов, хочет что-то сказать, но икает. Его начинает рвать, он уходит. Выходит Притыкин.
Уважаемый Петраков Горбунов должен сам... Его рвет, и он убегает. Выходит Макаров. Макаров. Чтобы не быть, его рвет, он убегает. Выходит Курова. Курова. Я была бы... Ее рвет, она убегает. Выходит маленькая девочка. Маленькая девочка. Папа просил передать вам всем, что театр закрывается. Нас всех тошнит. Занавес. Саша Черный. Жалобы обывателя. Моя жена наседка. Мой сын, увы, эсер. Моя сестра кадетка. Мой дворник старовер. Кухарка монархистка. Аристократ свояк. Мамаша анархистка. А я просто так. Дочурка гимназистка. Всего ей 10 лет. И та социалистка. Таков уж нынче свет. От самого рассвета сойдутся и визжат. Но мне комедия эта, поверьте, сущий ад. Сестра кричит: «Поправим!» Сынок кричит: «Снесем!» Свояк вопит: «Натравим!» А дворник: «Донесем!» А милая подруга, иссохшая как тень, вздыхает как белуга и стонет: «Ах, мигрень! Молю тебя, Создатель, совсем я не шучу! Я русский обыватель, я просто жить хочу! Уйми мою мамашу! Уйми, родную мать! Не в силах эту кашу один я расхлебать. Она, как анархистка, всегда сама начнет, за нею гимназистка и весь домашний скот». Сестра кричит: «Устроим!» Свояк вопит: «Плевать!» Сынок шипит: «Накроем!» А я кричу: «Молчать!» Проклятие посылаю родному очагу и втайне замышляю: в Америку сбегу. Харс, скупость. Люди спят, урлы-мурлы. Над людьми парят орлы. Люди спят, и ночь пуста. Сторож ходит в круг пуста. Сторож он, не то что ты. Сон блудливый, как мечты. Сон ленивый, как перелет. Руки длинные, как переплет. Друг за другом люди спят. Все укрылись до пят. Мы давно покоя рыщем. Дым стоит над их жилищем, голубь Турман вьет гнездо, подъезжал к крыльцу ездок, пыхот слышался машин, дева падала в кувшин, ноги падали во враг, леший бегал, люди и враг, плыл орел, ночь мерцала, путник брел, люди спали, я не спал, деньги я пересыпал. Я считал свое богатство, это было святотатство. Я всю ночку сторожил, я так деньгами дорожил. Все, я танцевать хочу. Ничего не было, так что непонятно, о ком идет речь. Уж лучше мы о нем не будем больше говорить. Даниил Хармс. Врун. Вы знаете? Ну, конечно, знаете. Ясно, что вы знаете. Несомненно, знаете.
Нет, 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 мы не знаем ничего, не слыхали ничего, не слыхали, не видали и не знаем ничего. А вы знаете, что у... А вы знаете, что по... А вы знаете, что пы... Что у папы моего было 40 сыновей? Было 40 здоровенных, и не 20, и не 30, ровно 40 сыновей. Ну, пряжь, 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 пряжь. Еще 20, еще 30, ну еще туда-сюда. А уж 40, ровно 40, это просто ерунда. А вы знаете, что со... А вы знаете, что ба... А вы знаете, что ки... Что собаки пустолайки научились летать. Научились точно птицы, не как звери, не как рыбы, точно ястребы летать. Ну, ну как зверь, ну как рыбы, ну еще туда-сюда. А как ястребы, как птицы, это просто ерунда. А вы знаете, что на... А вы знаете, что не, а вы знаете, что бе, что на небе вместо солнца скоро будет колесо, скоро будет золотое, не тарелка, не лепешка, а большое колесо. Ну, врежь, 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 ну тарелка, ну лепешка, ну еще туда-сюда, а уж если колесо, это просто ерунда. А вы знаете, что под, а вы знаете, что мо, а вы знаете, что рем, что под морем, океаном, часовой стоит с ружьем. Ну, врешь, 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 ну с дубинкой, ну с метелкой, ну еще туда-сюда, а с заряженным ружьем, это просто ерунда. А вы знаете, что до, а вы знаете, что но, а вы знаете, что са, что до носа. Ни руками, ни ногами не достать, что до носа ни руками, ни ногами не доехать, не допрыгать, что до носа не достать. Ну, врешь, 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 врешь. Ну, доехать, ну, допрыгать, ну, еще туда-сюда, а достать его руками – это просто ерунда. Thank you.
Даниил Хармс. Оптический обман. Семен Семенович, надев очки, смотрит на сосну и видит, на сосне сидит мужик и показывает ему кулак. Семен Семенович, сняв очки, видит, что на сосне никто не сидит. Семен Семенович, надев очки, смотрит на сосну и опять видит, что на сосне сидит мужик и показывает ему кулак. Семен Семенович, сняв очки, опять видит, что на сосне никто не сидит. Семен Семенович, опять надев очки, смотрит на сосну и опять видит, что на сосне сидит мужик и показывает ему кулак. Семен Семенович не желает верить в это явление и считает его оптическим обманом. Даниил Хармс. Человек устроен из трех частей, из трех частей, из трех частей. Хиу-ля-ля, трюм-трюм-ту-ту, из трех частей человек. Борода и глаз, и 15 рук, и 15 рук, и 15 рук. Хиу-ля-ля, дрюм-дрюм-ту-ту, 15 рук и ребро. А впрочем, и рук 15 штук, 15 штук, 15 штук. Хиу-ля-ля, дрюм-дрюм-ту-ту, 15 штук, да не рук. Математик и Андрей Семенович. Математик, вынимая из головы шар. Я вынул из головы шар, я вынул из головы шар, я вынул из головы шар, я вынул из головы шар. Андрей Семенович, положь его обратно, положь его обратно, положь его обратно, положь его обратно. Математик, нет, не положу, нет, не положу, нет, не положу, нет, не положу. Андрей Семенович, ну и не клади, ну и не клади, ну и не клади. Математик, вот и не положу, вот и не положу, вот и не положу. Андрей Семенович, ну и ладно, ну и ладно, ну и ладно. Математик, вот я и победил, вот я и победил, вот я и победил. Андрей Семенович, ну победил и успокойся. Математик, нет, не успокойся, нет, не успокойся, нет, не успокойся, Андрей Семенович. Хоть ты математик, но честное слово, ты не умен. Математик, нет умен, знаю очень много, нет умен, знаю очень много, нет умен, знаю очень много. Андрей Семенович. Много, ты только все ерунду. Математик, нет ты ерунду, нет ты ерунду, нет ты ерунду, Андрей Семенович, надоело мне с тобой припираться. Математик, нет, ты надоело, нет, ты надоело, нет, ты надоело. Андрей Семенович досадливо машет рукой и уходит. Математик, постояв минуту, уходит вслед за Андреем Семеновичем. Занавес, занавес, занавес. Лирический вальс, лирический вальс, лирический вальс. Thank you.
Игорь Северянин, само гимн. Меня отронит Марсельезия, как президентного царя. Моя блестящая поэзия сверкнет, как вешняя заря. Париж и даже Полинезия вздрожат мне славного заря. Мой стих серебряно-бриллиантовый живителен, как кислород. О, гениальный, о, талантливый, мне возгремит хвалу народ и станет пить ликер гранатовый за мой ликующий восход. Пусть на турнирах славоборчества стиха титаны и кроты берлинства, лондонства, нью-йорчества меня сразить раскроют рты. Я, значение эго-творчества, плод искушенной красоты. Даниил Хармс, профессор Трубочкин. Профессор Трубочкин лежал на полу, связанный по рукам и ногам толстой веревкой. Рядом на табурете сидел очень толстый человек и курил трубку. Это был великан Бобов. Великанов нет, есть только очень высокие люди. А Бобов даже не был очень высоким человеком. Но сам себя он называл великаном. «Ты, профессор Трубочкин, знаешь все!» – говорил великан Бобов. «А я ничего не знаю. Почему это так?» «Потому что ты, ой, лентяй. Вот почему ты ничего, ой, не знаешь», – сказал профессор Трубочкин. «А я знаю так много, потому что я все время что-нибудь, ой, изучаю. Вот даже сейчас я лежу, ой, связанный, разговариваю с тобой, ой, а сам в голове повторяю таблицу умножения». «Ох, это таблица умножения», – сказал великан Бобов. «Сколько я ее не учил, так и не мог выучить. 1+1=4, это я еще запомнил. А уж зато больше ничего в голове не осталось». «Да, наука легко, ой, не дается, ой». Юморес. Василий Каменский, сарын на кичку. А ну, вставайте, поднимайте паруса, начинайте, даль окружную, звонким ветром раздувайте глаза, задевайте песню дружную. Эй, кудрявые, на весла налегай, разом ухнем, духом бухнем, наворачивай ногай, держи май, разливье май. Дело свое делаем, пуще, гуще, нажимай, нажимай на левую. На струк вышел Степан, сердцем яростным пьян, Волга, синий океан, заорал атаман.
рыль на кишку, ядреный лапоть пошел шататься по берегам, сорым на кишку, в Казань, в Саратов, в дружину дружную, на перекличку, на лихо лишнее врагам. Сорым на кичку, почетом с брагом, мы разобьем у трех костров и на приволье в волжском вагоне зарядим пир у островов. Сорым на кичку, ядреный лапоть, чеши затылок у подлеца, зачнем с низовья хватать, царапать и шкуру драть парчу с купца. Сорынь на кичку, кистень за пояс, в башке зудит разгул до дна. Свисти, глуши, зевай, раздайся, слепая стерва, не попадайся. Ва! Сорынь на кичку, прогремели горы, Волга стала шибче течь, звоном отзвенели осторожные затворы, сыпалась горохом по воде картечь. Александр Цфасман. Веселый вечер. Сияние цветочных весь остров, как женщина в розовом капоре. Помчим поезда к берегам, а берег забудем, качая тела в пароходах. Наоткрываем десятки Америк, в суровых полюсах вынежим отдых. Смотри, какой ты ловкий, а я, вон у меня рука груба как, быть может, в турнирах, быть может, в боях. Я был бы самый искусный рубака, как весело, сделав удачный удар, смотреть растопырил ноги как, и вот врага, где предки, туда отправила шпаги логика. А после в огне раззолоченных зал, забыв привычку спанья, всю ночь напролет провести глаза, уткнув в желтоглазый коньяк. И, наконец, ощетились, как еж, с похмелья придя поутру, неверной любимой грозит, что убьешь, и в море выбросишь труп. Сорвем ерунду пиджаков и манжет, крахмальные груди раскрасим под панцирь, загнем рукоять на столовом ноже и будем всех их надеть. Испанцы, чтоб все
забыв свой северный ум, любились, дрались, волновались. И, человек, землю саму зови на вальс, возьми небо заново выше, новые звезды придумай и выставь, чтоб иступленно, царапая крыши, в небо карабкались души артистов, утомленное солнце. Только боль воспоминаний.
только боль воспоминаний, а не тёплый.